Всем привет! С вами канал Hobby Point и я Анастасия. Сегодня я хочу показать вам, как, используя технику фриволите иглой, можно украсить новогодние шары. Как вы видите, у меня получился вот такой узор. А если ваш шар другой по размеру, ничего страшного, вы тоже можете использовать этот узор. Я буду использовать вот такой мотив, он лежит в основе, а уже вот эта верхняя часть, если ваш шар больше, либо наоборот меньше, вы просто будете ее регулировать. Вот здесь вы дугу будете затягивать больше, либо меньше. Основной мотив в этой работе очень маленький, поэтому если вы только начинаете работать в технике фриволите, скорее всего, мои движения в этом видео для вас будут быстрыми и непонятными. Я рекомендую сначала изучить основы этой техники, а затем уже возвращаться к этому мастер-классу. У меня на канале есть бесплатные уроки по работе иглой и по работе челноком, а также у меня есть платный курс по основам фриволите иглой. Если вам интересно, переходите по ссылке в описании под видео, чтобы почитать детали этого курса. Я буду рада поделиться своими знаниями с вами. В этой работе я буду использовать тонкие нитки Yarnart Canaries и иглу номер 8. Также мне понадобятся ножницы, крючок, нитевдеватель, шар, который я буду оплетать. Также мне понадобится сантиметровая лента. Я буду использовать вот такой шар, чтобы понять, что мне нужно плести. Я измерю окружность этого шара. 18,5 сантиметров. И мотив, который я хочу использовать как основной, у меня чуть больше, чем 2 сантиметра. Плюс будет еще пико, которые немножечко потянутся, поэтому я возьму, допустим, 2 сантиметра, 3 миллиметра. Так. 18,5 делим на 2 и 3. Нужно мне выполнить 8 мотивов. Если у вас не делится обхват шара так идеально на мотив, то посмотрите, может быть, вам поможет изменить немножечко длину этого мотива. За счет чего мы это можем сделать? Мы можем сделать пико чуть больше, либо мы можем в пико добавить по бисеринке. То есть будет бисеринка здесь, здесь, здесь и здесь. Белые нитки плохо видны на камеру, поэтому я взяла точно такие же нитки серого оттенка. Надеюсь, будет видно получше. Мотив маленький, поэтому хвостик оставляю буквально сантиметров 50 и начинаю выполнять первое кольцо. Пико делаю маленькое, 3-4 миллиметра. Закрываю кольцо, работу не переворачиваю. Убедитесь, что вы расположили кольцо правильно. Его переворачивать не нужно было. Вот эти два пико, они одинаковые, они расположены по 4 узелка между ними и началом кольца. А вот среднее пико здесь 3 узелка, а вот здесь 5 узелков. Сейчас мы будем выполнять второе кольцо, и соединение нам нужно выполнить вот с этим пико.
Закрываем кольцо, и в этот раз его нужно будет перевернуть. Выполняем дугу. Работу переворачиваем. Следующее кольцо соединяем с предыдущим. По количеству узелков оно точно такое же, как и первое. Работу не переворачиваем. Сейчас мотив будет повторяться. Выполняем вот это кольцо, соединяя его с предыдущим. Далее дуга.
Последнее кольцо нужно соединить с предыдущим и самым первым. Начинаем выполнять это кольцо точно так же, как и предыдущие кольца. Сейчас работу нам нужно развернуть. Вот таким образом я ее держу. И первое кольцо вот так разворачиваю. Попробую показать еще раз. Вот так я держу работу. Складываю ее пополам. И первое кольцо вот сюда перевожу. Пико посередине должно быть справа, а пико, к которому нужно присоединиться, должно быть слева. То есть оно как бы вот кружок, и я вот так вытягиваю это пико. Закрываю кольцо. Работу переворачиваю и закрываю это кольцо. Осталось выполнить дугу. Вот здесь она должна быть. Обе нитки с одной стороны. Я работу переворачиваю вот так. Теперь направо. То есть вот здесь ниточки с обратной стороны. И чтобы мне было удобнее, я иглу проведу через середину. Таким образом, одна ниточка получилась с моей стороны, а вторая с обратной стороны. Прикладываю иглу вот таким образом. Могу работу сложить, чтобы мне было удобнее набирать узелки. Вот так ляжет дуга. И иглой прохожу через первое кольцо. Вывожу иглу на обратную сторону и завязываю узелок. Вот такой мотив получился. Кстати, получился он меньше, чем в белом цвете. Нитки одинаковые,
но размер мотива получился не одинаковый. Существенно больше белой нитки, чем серые нитки. Понятия не имею почему, но это одни и те же нитки. Плотность вязания моего тоже совершенно одинаковая. Осталось спрятать кончики. Я использую для этого иглу. Просто аккуратно прохожу через узелки. Начинаем выполнять второй мотив. Первое кольцо точно такое же. Начинаем выполнять второе кольцо. Выполняем соединение с первым мотивом. Здесь смотрите, как должен быть расположен первый мотив и с чем именно мы выполняем соединение. Вот у нас двойка и вот у нас двойка. Выполняем соединение с вот этим кольцом. Вот к этому пику. Еще раз давайте покажу. Смотрите на вот эти дуги. Они должны быть квадратом. Здесь нижняя грань квадрата, вот боковая. Выбираем вот это кольцо. Дуга точно такая же. Следующее кольцо
мы должны соединить с предыдущим кольцом и с кольцом из первого мотива. Здесь у нас вариант 1 пико, поэтому я думаю, вы его ни с чем не перепутаете. Далее схема полностью повторяет первый мотив. У вас должны получиться 2 соединенных мотива. И таким образом вы продолжаете их выполнять, присоединяя новый мотив к предыдущему до необходимой длины. Тогда, когда вы будете видеть, что у вас остался один мотив, то нужно будет их соединить в кольцо. Сейчас я это выполню и покажу вам, как я это буду делать. Я дошла до нужной мне длины, и при выполнении последнего мотива я его соединила с предыдущим мотивом, точно так же, как и предыдущие мотивы. Выполнила после вот этого кольца, где у нас соединение, еще одно кольцо, дугу, кольцо. И следующее кольцо нужно соединить с самым первым мотивом. Для этого я начинаю кольцо выполнять как обычно. И вот теперь соединение надо выполнить с первым мотивом. Делать его удобно. Единственное, на что нужно обращать внимание, это то, чтобы вы правильно расположили мотивы, чтобы у вас получился вот такой, чтобы получилась такая окружность. То есть просто не перекрутите вот так вот случайно, а расположите именно вот такой окружностью. И выполняем соединение по рисунку вот с этим кольцом. Закрываем кольцо. Работу переворачиваем. Выполняем дугу.
Переворачиваем работу. Следующее кольцо тоже нужно соединить с первым мотивом. Сначала выполняем соединение с предыдущим кольцом. Теперь с первым мотивом. Закрываем кольцо. Работу не переворачиваем. Завершаем этот мотив. Здесь мы должны выполнить последнее кольцо. И это кольцо нужно будет соединить с предыдущим кольцом и с первым кольцом. То есть все то же самое. Вот что у меня получилось. Давайте примерим. Мне кажется, даже так можно оставить, при условии, что никто не будет трогать этот шарик, потому что у меня, например, шарик скользкий, и достаточно легко будет кружево с него съезжать. Перехожу к следующему ряду. Оставляю хвостик примерно 60 сантиметров. Любой мотив и выполняю соединение вот с этим пико. То есть если расположить вот так, вот он мотив, пико, которое справа. Выполняю соединение со вторым пико. Закрываем кольцо, переворачивая работу.
Выполняем дугу. Закрываем дугу, переворачивая работу. Далее мотив будет повторяться. Выполняем кольцо, точно такое же, как и первое, с соединениями к вот этому мотиву. Далее дуга и идем таким образом по кругу. И то же самое выполняем и со второй стороны. То есть у нас будет посередине основной мотив, а справа и слева будет цепочка из колец и дуг. Вот что у меня получилось. Сейчас я буду стягивать эти дуги. Оставляю небольшой хвостик. Я думаю, что здесь где-то 50 сантиметров. Выполняю соединение с любой дугой. Продолжаю эту же дугу. Я ее никак не закрываю. То есть это будет одна большая дуга по всему периметру. Выполняю соединение со следующим пико. Мотив идет по кругу, а игла у нас не дает такой возможности, чтобы идти по кругу, поэтому потихоньку берем, сдвигаем узлы, которые мы уже набрали, просто сдвигаем их с иглы на нить, на наш хвостик. Таким образом идем по кругу. Я прошла по кругу. Сейчас это все выглядит очень коряво. Смотрите, мне осталось присоединиться к последнему пико. И вот здесь вот у меня уже начинаются узелки, дуги, которые я пускала по всему этому кругу. А что я делаю? Я сейчас протягиваю иглу через все узлы.
ослабляю эти все узлы. Это сделать, оказывается, не так легко. Так, здесь осталась петелька. Дальше идут узлы. Выполняем последнее соединение. Только выполнять мы его уже будем не рабочей нитью, а ведущей нитью. То есть мы просто иглой проходим через пико и иглой проходим через петельку у основания всей этой цепочки. И сейчас нам нужно затянуть эту петельку. Так. Ну, скажем так, до конца тут прямо вот затягивать сильно туго я не буду, потому что все равно эту всю цепочку нужно будет ослаблять, чтобы потом сюда добавить шарик. Ну, чтобы было понятно, как это будет выглядеть. Вот таким образом. И вот здесь вот мы все затянем. Пока это не делаем, потому что нам надо сделать то же самое сверху, вот с этой стороны. И потом, когда уже будет готова эта цепочка, мы все затянем, поправим, и будет готовый шар. Итак, сейчас можно иглу снять. Здесь отрежьте нить, оставив хвостик. Ну, я думаю, что вот таких хвостиков будет достаточно. Здесь у меня сантиметров, я думаю, что где-то 25. Выполняю такую же цепочку по второму краю. Все, ниточки отрезаю, оставляю тоже сантиметров по 25. Теперь можно всю эту странную конструкцию надевать на шар. И пробовать затягивать. Главное затянуть и получить нужный объем, а узелки уже потом можно будет поправить. Мне кажется, это самая сложная часть. Все, вот так. Я хочу, чтобы было стянуто.
И мне нужно завязать узелок. Теперь то же самое делаю с другой стороны. Так, эту нить. Опять-таки повторюсь, узелки сейчас расправим. То есть просто нужно получить нужную длину. Завязываем узелок. И теперь расправляем узелки. Какую-то дугу нужно растянуть, какую-то дугу, наоборот, затянуть. Ну вот с этой стороны мне все нравится. Делаем то же самое с вот этой стороны. И с этой стороны тоже все хорошо. Осталось спрятать кончики. Я все-таки воспользуюсь клеем, потому что я пыталась подобраться иглой к этим узелкам, но их очень неудобно держать рукой. Соответственно, если я буду иглу тянуть, я боюсь, что я просто вот эту вот дугу испорчу. Ну и, соответственно, всю работу тоже испорчу. Подожду немного, пока высохнет клей. Отрезаю ниточки. Все, все готово. Надеюсь, вам понравился этот мастер-класс. Если да, буду рада видеть ваши лайки и комментарии под видео. Если у вас возникают какие-то вопросы в процессе, не стесняйтесь, пишите в комментариях. Буду стараться отвечать и помогать.